К нам поехали изобретатели, и одного из них мы хотим пригласить сюда. Проходите, пожалуйста, я приглашу вас сразу. Как вас зовут? Представьте. Равиль. Равиль, фамилия? Эксанов. Равиль Иксанов сделал вот такой забавнейший поясочек. Рассказывайте, что это такое? Давайте мы сейчас наденем. Смотрите, вы втянули живот, втяните живот, Герман Шаич. Так, стойте. И надели поясочек довольно плотно, но так, чтобы не было вибраций. Вот так вот достаточно. То есть тянули живот. Еще втяни. Нет, О, да. вот так. Ну, это много уже. Теперь давайте команду Герману Шаичу. Да. То есть вы отпускаете, если вы расслабились, то есть, ну, Забыли втягивать живот. да, забыли втянуть живот, то он, естественно, вам Отпускает. подаст сигнал, вибрирует. Сразу втягивай. Вибрирует? Да. Втяни. Дайте, я сейчас хочу, чтобы в мой микрофон, что ли, или в ваш наклонится, Дмитрий Николаевич. Вибрация слышна? Слышна вибрация? Вот это он распустил живот. Теперь, Герман Шаич, втяните. Вибрации нет. Распустите. Дмитрий Николаевич, подождите. Втяните, втяните. Втяните, Герман Шаич. Теперь распустите. О, Слышно? Вот смотрите, значит, человек сделал Осанку он держит этот такой пояс. забавный поясочек. Так, и Поддерживает что вы осанку. заметили? Самое Да. интересное, это ваша личная история. Да, я, в принципе, для осанки это делал. Но дело в том, что я стал его носить, естественно, на Не себе. снимайте, не И у снимайте. меня Вот пусть 14 стоит. килограмм я потерял в весе. Вибрирует, Потому Герман Шаич. что- Еще вибрирует? нет. Я Нет, чувствую. вибрирует. Он вообще ничего еще не чувствует. Плохие дела. Бегемотоподобный человек. Плохие у него дела. По крайней мере, это дает возможность сразу как-то собраться, напрячь мышцы брюшного пресса, сделать осаночку такую ровненькую. А Помогает? вакуум в животе – это самое эффективное упражнение для живота. Но То только есть нам вы про вакуум пере- не рассказывайте. Про медицину мы расскажем сами. Хорошо. Смотрите, в чем прелесть? Мне понравилось. Прелесть очень проста. То есть это ведь Это ведь простенько, тяжелая под мышечная майкой. работа. никто не Дайте видит, сказать врачу. Это ведь тяжелая мышечная работа. То есть если вы все Конечно. время держите, Напрягаете. напрягаете живот, и мышцы тем самым, несмотря на то, что Сжигает они, энергию. да, они не расслабляются и не сокращаются, а все время находятся в состоянии вот этого иза, да, Тонуса. сокращения, да, тонуса. Это говорит о том, что они работают, и, соответственно, сжигается энергия. Натягиваешь этот Это ремешок. для вас мне. очень большой. Натягиваешь. Я не Герман Шаич, конечно. Я животик втяну. Так, подождите. Секундочку, вот так вот. То есть ты надел, надевать надо, втянув в живот. Да, Я втянули. надела, он сейчас не вибрирует. Вот потрогайте. Вот я надела, он не вибрирует. Руку поставьте, встаньте, руку поставьте. Вот я распустила живот. Держите руку. Вот я. А вы не давите. А то вы давите. Но не давите. Вот он не вибрирует. Чувствуете? Когда вы давите, вот чувствуете, как надо держать? А вот сейчас я распустила. Втянула. Распустила. Представляете? Просто чудо какое-то. Смотрите, почему вы пригласили этого человека? Мы хотим, чтобы кто-то его заметил и помог ему. Потому что в целом хорошая вещь для любого. Спасибо вам большое. Садитесь, пожалуйста. И это все. На сегодня пора заканчивать.